Слава Богу. Хочу запропонувати вашій увазі вірш дуже відомої поетеси Віри Кушнір і назва цього вірша Бамбук. Але це не просто вірш, а вірш притча. Як всі ми знаємо, що притча це повчальна історія, яка чомусь нас навчає. Не випадково, Ісус Христос дуже часто в своїх проповідях говорив до простого народа притчами. Я очень надеюсь, что данная притча будет кому-то Он был ничтожной маленькой блинкой В высоких зарослях бамбуковой родни. И если кто-то проходил тропинкой, Он видел небо в солнечные дни, Он видел над собой божественное око, и взор всевидящий все время ощущал. Он полюбил тот взор душою одинокой и, радуясь, чего-то ожидал. Однажды тихим днем Господь ему явился. «Бамбук!» — спросил он. «Любишь ты меня?» «Люблю!» — сказал бамбук и низко наклонился – Доверься мне, я поведу тебя. Господь лопатой выкопал с корнями, И бережно его пересадил. Затосковал бамбук, часы казались днями, И день ему как месяц проходил. Но укрепились корни в новой почве, И начал он расти красивым и большим. Как ты красию шептали ночью звезды, днем ветер солнцем любовались им. И он блаженствовал в своем великолепии. О, как он Господа за все благодарил, Господь пришел однажды в тихий, теплый вечер и взял топор под корешок струбил. Ему казалось, ничего больнее он в своей жизни не переносил. Теперь бы умереть да только постар... поскорее, а жить нет ни желания, ни сил. Но вдруг он услыхал знакомый тихий голос. Бамбук, скажи, ты любишь ли меня? Бамбук сказал ⁇ люблю ⁇ склонясь, как спелый колос. Доверься мне, я поведу тебя. И раскаленным добила железом он внутренно стал выжигать до дна. И до тех пор он сжег ее и резал, пока пустой не стала вся она. Бамбук стонал и холодел от боли, но он доверился и должен был терпеть. Он предался совсем Господней воле и за нее готов был умереть. И взяв Господь бамбуковые трубы и проложил из них водопровод. Бамбук был рад, что не родился дубом. По дубу ведь вода не потечет открыл Господь бездонную креницу и потекла животворящая вода через бамбук, ближащую больницу в пустынные деревни города. Но вдруг иссякла, и бамбук смутился и начал слезно к Богу вопиять. И тут Господь опять ему явился. Бамбук его стал громко вопрошать. Господь, ты знаешь, как тебя любил я. Ты знаешь, как теперь тебя люблю. И как старательно живую воду лил я. Но вот теперь, хотя хочу, не лью. И отвечал Господь, давай проверим. Моя вода течет, как и текла. Но ты, хотя мне сам себя доверил, в тебе самоуверенность была. И так сказав, Господь напор усилил, и из трубы, хотя не без труда, большая жаба выползла. И силой забила снова чистая вода. Бамбук душой склонился низко-низко, Склонился, как блинка на лугу, И прошептал, ⁇ Хочу, чтобы Бог был близко, Я ничего без Бога не могу. Слава Богу! ⁇